Гномы и Тусвин. Жил-был Тусвин, злой волшебник, злое лицо прятал. А когда злоба накапливалась, приходилось лицо проветривать. Ненавижу! Тусвин всем очень завидовал, всем, кто умел радоваться. А гномы жили радостно, летали по небу, ходили по морю. А в море жили русалки, которые всегда и все видели. А русалкам очень нравились гномы. Здорово, я Ребус. Привет, я Дав. Салют, я Стяна. Салют, я Шанат. Заколдую всех гномов! Эй, гномы! Приходите ко мне на день рождения! Ненавижу! Заколдую! Лябач, Далви, Тяна, Тяка, все! Шанат-то тоже! Да это же просто праздник какой-то! Бедные гномы, что же делать? Тусвин заколдовал гномов, помоги, пожалуйста! Пожалуйста, они пауки, они такие страшные! Такие жуткие! Такие гигантские, противные! Пожалуйста, спаси наших друзей! Ладно уж, куда ж деваться? Я сейчас, друзья же! Вот, держите кувшин с антипаучьим зельем. Тави, спасибо, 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 Тави. Бросай кувшин, бросай прямо на пауков. Ура, я снова гном! Мы все гномы! Ура! Ненавижу! Растопчу! Заколдую! Уничтожу! Истреблю! Привет от гномов!